Здорово. Наверное, ты видел то, что в инвентаре у маньяка нет маски, и, следовательно, это должно быть его лицо. Но так ли оно выглядит в игре? Сегодня мы это проверим. Но для того, чтобы это сделать, нам нужно зайти в главу Эмили и осуществить один баг. Ну что ж, начинаем прохождение. Кстати, пока вы еще не уснули, ведь время как бы, когда я снимаю этот ролик, нормально так. Метель уже скоро доделает 4-ю главу с Адель. Ведь разработчик пообещал то, что уже в сентябре 4-я глава увидит свет. Еще нам заявляют про какую-то Метель 2. Ну, скорее всего, что-то какой-то экспериментальный проект в разработке. Пока я все здесь рассказывал, мы уже дошли до секретной концовки у Эмили. Это мы закроем. Нет. Ты что там шумишь? Ходос. Забираем рычажок. Нужно вернуться обратно в камеру. Как вы уже поняли, это баг с остановкой маньяка. Надеюсь, он ничего не заметит. Здорово. Так, погоди-ка. Пососи-ка. Здесь кто-то был? Нет, блин, Чебурашка не... Чебурашка здесь только был. Ну, вроде все на месте. Давай, вали отсюда. Задрал, блин, уже. До свидания. Так, и ведерочка теперь нужна нам. Заранее уже можем открыть лючамбр. Ножницами прикусываем говнонитку. Забираем ключик. Ведра нет. Значит, оно должно быть вот здесь. Я так и знал. Так, люк открыт. Открываем еще вот это. Идем набирать водички. На водички набрали. Теперь заливаем. Прямо как в ТикТаке нам заливают конкретную бредятину. И теперь нам нужно это все смазать. Но для этого сначала нужно забрать точнее, чайник, который я еще не забрал. Но уже забрал. Так, жестко нафармил масло. Теперь смазываем этот газелин Эдкен. Так, ну что там? О, пара нет. Отлично. А, точно. Я понял. Нет. Ты что там шумишь? Это все нормально, это я. А, он все равно припрется. В принципе, по канону. Ёб твою Здесь кто-то был? Да нет, никого не было. Не смотри туда просто, ладно? Кто отодвинул стенд? Какой в жопу стенд, это календарь? Нет, убери свой нахер, вонючий гад, ты... Так. Я электрик, я лучше знаю. Нет. Тогда вот так. Что за шум? Все нормально, это я. Ну ничего страшного. Сейчас мы уже подходим к главной изюминке этого ролика. Кто? Там мое спасение поживает. Понял? Широкий Путин. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ну а теперь можно делать полнейшую фигню. Он все равно не припрется. Ради прикола спиздю его ключ-карту. Ох, старый. Раствор email. Че? Email 07, что ли? 43,6. Так.
Где ты, черт возьми? Спасибо за ключ-карту, ох, старый. Ты тварь! Это из-за тебя он сбежал! А из-за тебя он меня отравил. Попробуй. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Нормально так сказали сменение слов. Пов, когда чуть не сказала мат. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Открывай давай быстрее. Давай, бегом. И обратно. Все, маньяк у нас встал, но на этом еще не все. Скорее бежим. Дело в том, то, что идя на него, мы на него залезаем. И здесь-то уже вот в чем прикол. Когда маньяк смотрит в определенную сторону, он пробивает нами, ну, с собой все. Короче, если он смотрит на нас, мы видим его лицо. А здесь уже видно, то что мужик реально на какой-то бомжара, избитый тем более, еще и кровь из носа течет под маской прямо. Ну что ж, а пока я нахожусь в маньяке, и по идее я сам стал этим маньяком, ты поставь лайк и подпишись. Ну давай, ну по-братски, давай уже наберем эти гребаные 2К. Чунга-чунга-чанга, все танцуют в стиле обезьянки. Чунга-чанга.